сюда, блин. Чего? Залетет. Стекла везде, блин. А, это шеф приезжал. Да. Спар-магазин. Такой вот ремонтик. Так все ремонтирует. Сегодня у нас 31 мая 2016 год. Ведем монтаж охраны пожара, тушения. Такие вот порошковые системы. Буран 2,5. Ну и датчики, соответственно, домовые. Такой потолочек новый сделали. Такие здесь это диоды. Шумят только почему-то интересно. Здесь вот холодильщики ремонтируют, устанавливают оборудование. Здесь вот касса. Такие будут. Стоят вот. Раньше были здесь. И раньше был вход-выход вот с этой стороны. Теперь сделали сейчас главный вход. Вот с этой стороны. Такой вот стеклянный фасад. Интересно, так достаточно. Черные полки почему-то. Здесь вот такой вот дизайн. Цветовая гамма применена на стенах. Здесь вот наше оборудование висит. Такое вот хозяйство. Столько вот здесь гофры всякой, 2 рипа. Такие блоки пожарной сигнализации. Такие таблички. Порошок уходи. Выход. Автоматика отключена. Здесь такое вот холодильное оборудование. Лех пошел с гофрой. Я думаю, еще немножко осталось, да? Немного еще осталось. Немного. Последний бой. Трудный самый. Там выхода пока все равно не получится вешать. Они не заставили еще эту фигню. Ладно, пойдем на выход. Такие гофры протянули, шланги. Там уложены пожарные провода. Здесь будут висеть. Такая кнопка маленькая. Китайцы тут шпаклевали. Тут таблички будут висеть. Завтра привезут. Ладно, пойдем доделывать. Я там вожусь в этой степи. Сейчас Алексей тут вот на фасаде, главный вход, немножко доделывает. Ну вот, вешается клипса рядышком, чпок, чпок, чпок. Ну это что тебе эти? Это 12 вольт. Это вот эту кашку. Вот сюда на углу кашка будет стоять. Вот. То есть один провод я разрежу,
А один провод у нас идет сирена и порошок не входи. Он останется без разреза. Выше